Итак, ребята, мне кажется, я нашел причину. Вот, ставим температуру. Котел не хочет зажигаться. Вот нажимаем. Вот сюда вот. И все работает. Вот это вот штука болтается. Электроды поджига. Не достают, скорее всего. Вот сейчас пробуем опять. Вот огонь отключился. Сейчас опять. Вот он. Пробует и никак. Все, наверное, дефект нашли. Вот так вот. Просто все. Не закручен винт. Вот опять пробуем. А тут вот запуск идет, они зажигаются. Нажимаем. Все, сейчас попробуем прикрутить. И думаю, котел будет работать.